Да, всем привет! Вашему вниманию представляется ручей Прогресс, который входит в контур поисковой площади Таман Тинкинского района Магаданской области. Ближайший населенный пункт Остемчук. Вот здесь показан этот контур лицензионный площади Таман. Значит, вот он у нас ручей Прогресс. Видно, что он у нас не тронутый. По спутниковым снимкам видно, что ручей имеет асимметричную долину. Русло примыкает к левому борту по течению. Соответственно, правый борт у нас сохранен. В нем мы ожидаем залежь золота. Рядом у нас находится месторождение Лунное. Дальше здесь также находится месторождение Мунчан. Они отработаны. На Лунном взято около 500 килограмм. На Мунчане взято около 600 килограмм. Также здесь рядом еще находится у нас Большой Чалбыкан, где было добыто более 1,5 тонны, если не больше. Видно, что источник золота примерно у всех один, связан, скорее всего, с размывом переотложением, который, значит, с переотложением образования вот с этого орогена. Это гора Большой Чалбыкан с максимальной высотной отметкой 1987 метров. Вот ручей Прогресс, на нем поисковые работы геологоразведочные 50-тысячного масштаба проходили в 1957 году и в 1977 году. В хронологическом порядке и рассмотрим результаты этих работ. Здесь представлена карта золотоносности 1957 года. На карте ручей Прогресс у нас отображен, разведан одной шарфовочной линией номер 6. Про линию, вот что написано в отчете у Баркана, про линию номер 6. Сейчас, секундочку. Вот у нас линия номер 6. Значит, Прогресс, ручей Прогресс. Длина ручья 3 километра. Долина симметричная. С правой стороны склон в виде увала. В устевой части сохранились плохо выраженные террасы 4-6 уровня. Значит, тут идет у нас содержание. Смотрим. Содержание в шурфе номер 4 3 грамма на тонну. В шурфе 6 выявлен золотоносный пласт мощностью 1,4 метра со средним содержанием 1,64 грамм на куб при мощности торфов 9,8. Дальше у нас распределение золота представлено в таблице в этой. И это Баркан у нас прогнозирует на ручье Прогресс 200-250 килограмм. Рекомендует заложить линии 4, 12, 20. Ну и достаточно смело там прогнозирует 250 килограмм. При длине россыпи, то пишет здесь 1,5 километра, ширине 30 метров, мощности пласта 1 метр, со средним содержанием 5 грамм на куб. Ну, дальше тут он, кстати, хотел обратить внимание, что он пишет в коренных породах, что золото у него прослежено на 1-2 метра. Что он имел в виду, здесь непонятно. Это в пластик врезается золото на 1-2 метра. То есть, может быть, отсюда и понятно становится, откуда он взял среднее содержание 5 грамм на куб. Но, тем не менее, так что вот он дальше он пишет в своем заключении, он пишет следующее. Значит,
Тут у нас пишет, то, что работы были сделаны некачественно, предыдущие промывальщики плохие. В первую очередь он, значит, рекомендует провести доразведку ручья домашний, который отработан. Затем у него идет ручей лунный, который также на данный момент отработан. И третьим пунктом, в первой очереди, он ставит ручей прогресс. И прогнозирует, опять же, здесь 250 килограмм. То есть странно, почему этот ручей до сих пор никем не был тронут. Но тем не менее, по Баркану вот у нас такие данные. Далее, в 1977 году тут работы были поставлены Галенко, под руководством Галенко. То есть постановка работы обосновывалась очень хорошей, благоприятной геоморфологической обстановкой. Долины всех водотоков хорошо разработаны, террасированы, сохранившимся неразрушенным аллювием. То есть, тут он перечисляет все эти положительные моменты: разведанные отработанные промышленные россыпи, сплошная знаковая золотоносность аллювия, наличие золотосодержащих кварцевых жил, наличие крупнозернистых откасцинских пород, то есть и так далее. Значит, что у него на ручье Прогресс было сделано? Значит, у него на ручье Прогресс были проведены уже более детальные работы. Вот его карта. Посмотрим, подключим. Тут у нас уже были заложены 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 разведочных линий. Но линии у них уже были не шарфовочные, это было уже ударно-канатное бурение станком БУ-22УМ. И вот что, какие у них получились результаты. Так, вот открываем, смотрим результаты Галенко. Он пишет, что при проведении поисковых работ в верхней части ручья Пятна и долине Прогресса промышленных россыпей не выявлено. И лучшие результаты приводят, значит, вот в этой таблице. В данном случае вот смотрим ручей Прогресс. Значит, мощность песков 0,402,1, содержание среднее 2,31,1, 85, 3,91. То есть очень хорошее содержание. Тут содержание идут 0,83, 1,8, 0,6, 2,9, 2,8. При мощности песков вот 1,4, 0,6, 0,4, 0,4. То есть на тот момент, значит, наверное, это считалось непромышленным, то есть такие мощности песков. Значит, но что тут хотелось отметить, что все-таки он работал ударно-канатным бурением, то есть это было ударно-канатное бурение. И тут надо отметить, что это непрерывная долбежка с вибрацией по аллювиальным галечникам. Как правило, галечники не сильно цементированы. То есть, когда идет такая вибрация, оценивать мощность песков 0,4, 0,4, 0,6, то есть не очень-то и достоверно. Поэтому лучше здесь ориентироваться как раз на данные шарфовочных линий у Баркана, который взял мощность песков, у него установленная 1,4, он усреднил его до 1 метра. Поэтому что можно даже взять просто сейчас и просто взяв и посчитав среднее значение, вот у нас ручей Прогресс, просто среднее значение посчитав мощность песков, получается 1,6, 0,6 у нас метров, и среднее содержание 1,66. Если мы сейчас просто возьмем здесь на нашем прогрессе и выделим полигончик и посчитаем примерно посчитаем
площадь этого участка, то у нас получается в среднем, ну совсем если усреднить, пускай даже так будет все, пускай будет так, в среднем у нас получается 155 тысяч квадратных метров. При мощности песков 0,6, содержание 1,6. Вот, допустим, мы берем сейчас, ставим, сколько у нас там получилось, 155, 192. До этого я считал, у меня полигон был 160, допустим, 155, пускай, не важно. Получается 150 килограмм. Это при мощности 0,6. Если все-таки усреднить эту мощность до 1 метра, что мне больше нравится, то получается 258 килограмм. Поэтому в этом плане, резюмируя все вышесказанное, можно сказать, что прогресс очень перспективный. Как минимум там можно ожидать 250 килограмм, а как правило всегда получается больше по аналогии с Лунным, с Мунчаном, да и со всеми остальными объектами. Поэтому вот так вот. Спасибо за внимание.